Если мама с папой тебя не научили, а ты уже живешь отдельно, слушай внимательно. Сегодня уход за посудомойкой. Сейчас расскажу все, что нужно знать о посудомойке за 40 секунд. Показываю 3 главных отсека. Первый для соли. Он защищает нагревательный элемент от накипи. Второй. Сюда кладем таблетку или порошок. Третий. Ополаскиватель. И вот мой лайфхак. Я всегда добавляю чуть-чуть, выручая пасты, с ней посуда блестит как новая. И даже если достать не сразу, никаких разводов. Индикаторы сами подскажут, когда нужно пополнить отсеки. Раз в месяц делаем глубокую очистку. Снимаем фильтры на дне, промываем их, я тоже мою с пастой. Протираем уплотнительную резинку, запускаем машинку без посуды, но с пастой при 60 градусах и выше. Сохраняй, чтобы не забыть, а артикул на пасту оставила в описании.